Я еще пошел служить до Майдана. Пошел служить, подписал контракт. Через два месяца начался Майдан. Ну и потом на границе стоял в Луганской области пять с половиной месяца. Привезли с границы в бригаду черкасская. Дали 10 дней отпуска. И говорят, и сразу формируем батальон контрактников и едем на Донецк. Как вы получили ранение, а что вы помните? При выходе колонны Силовайска. Нас тогда расстреляли, мы были в самом центре, нас крыли вокруг. Мы были в самом центре, ну, как в тире расстреляли. Нас выводили, зеленый коридор дали. Мы ехали по дороге, я сидел в броне, в БМП. И слышал, как по моей машине бьют всяким орудием. РПГ, все было. Так Минометы. На Но это я сначала в БМП, как колонну выводили. Потом же начали расстреливать. Я выпрыгнул с машины, запрыгнул на Урал. Потом уже прямое попадание в Урал было. Его вывезли на третьи сутки. Я как сейчас помню, 31 августа это было воскресенье, мы его оперировали. И осколок прошел на вылет, повредил крупные сосуды. После операции он не видел. Ну и поступал нарушенным сознанием. И тогда... Он только успел сказать санитарочке номер телефона мамы. Мамочка, Оля. по губам читала и переводила докторам то, что он хочет сказать, понимаете? Это было уникально, потому что вот именно были повреждены те центры, которые отвечают за речь. зрения не... и зрение, и зрение, да. зрение, да. Первый раз он на третьи сутки после операции свет увидел. А когда он увидел свет, мы поняли, что восстановление пойдет дальше. Постепенно начало возвращаться. Но ну, сначала косоглазие было, потом расплывчатое все. Ну и так потихоньку, периодами маленькими, восстановилось зрение. Выписывался он уже зрячим, восстановилось зрение. И сейчас он поступил, мы ему сделали сложную операцию, то есть мы ему закрыли дефект черепа. Поставили тита, титановую пластину, которая по форме, по размерам полностью соответствует дефекту черепа. И чего он больше всего сейчас хочет? Спокойствие в Украине. Больше ничего. Живого места нет и на животе, и, и, и везде. Вот полностью он покрыт у нас такими вот рубцами. Вот, Миновзрывная травма, и обе ноги были под угрозой. То есть, как бы даже если, если учитывать, уж очень строго учитывать натовские стандарты, то здесь были показания для ампутации. Плюс руки, плюс кома, плюс эээ, шок, еще и это проникающее ранение живота как это произошло? Вы помните? Нет, я не помню вообще. Я не помню. Я только... Ну, случилось 2 декабря, а помню только с 5. Ну, как я пришел в чувство уже. Да, это ничего не помню. Ну, не помню, когда в вертолете меня сюда доставляли в больницу. А приводили его? под Мариуполем. Когда вы пришли в чувство... О чем первым подумали? <laughs> ну, честно, я не чувствовал ног. Я руки чувствовал, я попытался, они привязаны были. Я почувствовал, что руки есть, а ног я не чувствовал вообще. И когда ко мне подошел доктор, посмотрел на меня и сказал, все на месте. Все на месте. Тогда уже я успокоился, так сказать. Лежал почти два месяца, не вставал. Я хотел быть военным всегда, но не получилось там по жизни, потому что свои были проблемы. Но когда начали набирать батальон, Скиф называется. Я пошел. Жена, конечно, была против. Ну, мама узнала вообще. Я пошел в мае, она узнала аж в конце августа, в начале сентября. То не узнала, если племянник не попал в больницу с ранением. Но он тоже воюет с первых дней. Пришлось тогда признаться. А обратно хотите? Хочу. Почему? Ну, потому что, ну как, идет война на нашей земле. Все хотят. Все ребята, кто сколько общался, все хотят вернуться. Мало таких, которые не хотят. Потому что это, ну, это уже не террористическая операция, это просто война и все. А что, детки есть у вас? Да, сын. Сын сколько лет? Пять лет, 1 января было. Сын тоже хочет военным стать или еще не, не, решил? Нет, он хочет бандитом стать. Бандитом? <свят> Честно говоря, когда он поступал, мы думали, что он никогда в жизни уже не поднимется. Шансов был, было очень мало. Может, 0 0,1 процента то, что он встанет обратно. Он встал, еще уходит, еще и будет запрыгать в самолет.